Екатеринбург официально начинает готовиться к Дню Победы. На празднование в этом году будет выделено около 19 миллионов рублей. Во время парада 9 мая увеличится трибуна на площади 1905 года. На ней разместятся 2000 человек. Кроме того, транслировать парад с концертом будут на больших экранах на улицах Екатеринбурга. Репетиции парада с участием техники в центре города пройдут в ночь на 29 апреля, на 3 мая и на 6 мая. До них на площади будут еще 2 пешие репетиции. Кроме того, к Дню Победы нужно привести в порядок дороги и тротуары, а также памятники и мемориальные доски. Мероприятия начнутся уже 24 апреля. Сейчас в городе живут 1500 участников войны, 256 узников концлагерей, 14 500 тружеников тыла. Чиновники рассчитывают поздравить каждого лично. Доброго здоровья, мил человек. А где тут у вас можно за квартиру заплатить, а? Я говорю, за квартиру где можно заплатить? Я ж тут у вас первый раз. Раньше все бабка платила, а сейчас вот померла, так сам пришел. У стола. Сынок, ты словами-то не кидай, як пис хвостом. Чё? Ну ты мне пальцем покажи. Я ж без очков плохо слышу. Там. Ну, добре, дякую. Дед, ты бы не лез без очереди. Ром, перестань. Чё перестань? Чё смотришь? Возьми талон и жди, как все. Дедушка, проходите. Проходите ко мне. Доброго здоровья, милая. Доброго здоровья. А я, между прочим, с 2 детьми. И ничего не развалилось. Вот тут должно быть все написано. Так, с вас 2345 рублей. 2345. Вот две. На площадь не лезь. Гренку на шару в дырку, короткими прифаешь в стороны и вперед. Чего? Я говорю, гранату не глядя в пролом, короткими расчисть зоны. Ну, хорошо. Тогда слухай. Резко заблокировал дверь и опустил жалюзи. Не понял. Ты чё, дед? Ты с дуба рухнул? Кто про хому, а він про ерему. Ты только шибко не репейся, Андрюша. Я из этой пуколки 40 лет назад в 5-копеечную монету попадал с 40 метров. Сейчас, конечно, глаз не тот. Но и ты поближе будешь, так что я тебе точно меж глаз и всажу. Тебе надо повторять или плохо слышишь? Ну? Ты это серьезно, дед? Нет, Андрюша. Это я тебе понарошку в лоб пестиком тыкаю. Я тебя прошу, только не дергайся. Знаешь, у меня в стволе патрон с предохранителя снят. А руки, сам знаешь, у стариков своей жизнью живут. В 8-м в Осетии под Спиридонычем ходил. Вы Батяню знаете? Но для кого Батяня, а для кого и друг сердечный. Ну ладно, хватит трепаться. Двери заблокировал, жалюзи опустил, но... Внимание! Я никому не хочу причинить зла, но это ограбление. Ты давай, жми на свою тревожную кнопку, жми, жми! Пускай собираются и выезжают. Семёныч, ты что это удумал? Сбрендил окончательно на старости лет? А ну, цыц, ты еще тут. Нет, вы гляньте на него. Грабитель, от умора. Ну, сядь, сядь и помолчи. Дед, ты чё, с ума сошел? И на насмотрелся, что ли? Слышь, батя, ты что творишь-то, ё-моё?
Ты сам понимаешь? За одного битого 2 небитых дают. Дай сюда волыну. Я повторяю, Ром, не надо. я никому не хочу сделать вреда. И скоро все кончится. А сейчас я вас очень прошу, ну сядьте, пожалуйста, посидите немного. Слышь, Рэмбо, ты сейчас сам у меня сядешь. Дай сюда волыну. Ну вот, из-за вас детишек напугал. Пушка, а? Ну что улегся, бугай? Вставай. И даже не думай. Ну что ты плачешь-то, а? Мужик, Дядь, вас же полицейские убьют. Они всегда бандитов убивают. меня уже много раз убивали, я, как видишь, живой. Вы как, Кощей Бессмертный? Да я почище твоего Кощея еще буду. Дедуля, да как же вы нас грабить собрались? Если 2 минуты назад вы оплатили коммуналку, вас же сразу узнают. А я, дочка, скрываться не собираюсь. Да и не гоже мне с долгами-то оставаться. Ведь так? 145-й, прием. На связи. Ну что там у вас? Двери заблокированы. Жалюзи опущены. Следов взлома не обнаружено. Прием. С охраной свяжись. Там Андрей сегодня дежурит. Он на 7-м канале сидит. Ответьте тревожной группе 145. Прием. Что сказать-то? Ну ты, парень, все-таки дурь. Ну что видишь, что и говори. 145-й. У нас тут это... Говорить не можешь. Цирк, короче. Но все серьезно. Вооруженный захват заложников. Бада 145-м. Я слышал уже. Взять под охрану все входы и выходы. А он уже на выезде. Семёныч, ты что, решил остаток жизни провести в тюрьме? Я, Люд, как все сделаю, и помереть готов. Даже с улыбкой. Ты остановись, пока не поздно. Назад, Люда. Тільки раки ходят. Ладно, все, угомонился уже. Слышь, дед, ты ведь слиться отсюда не сможешь. Сейчас псы приедут, флажками обложат, охотников с веслами по крышам поставят, мышь не проскользнет. Тебе зачем это надо, ё-моё? Ты кого это псами-то назвал, а? Ну, закрой рот свой поганый. И сядь, сядь. Чудишь ты, дед. Ладно, дело твое. Я, сынок, смерти не боюсь. Еще раз всем говорю, я ничего скрывать не собираюсь. И выйду отсюда с гордо поднятой головой. Помяните мое слово. Вот так. Сейф, ответь центру. Прием. Ты смотри. Шустрые ребята. Быстро работают. Мне ответить? Нет, сынок. Теперь это только мое дело. А ну-ка, толкни мне сюда рацию. Сейф, прошу, ответь центру. Прием. Слухаю. Добрый день. И тебе не хворать. Звание? Что звание? Что значит что? Звание спрашивай. Ну в каком ты чине? Чего ж тут непонятного-то? Майор. Ну вот. Так и порешим. Майор, значит. Как я могу к вам обращаться? Строго по уставу и по званию. Полковник я. Так что так и обращайся, товарищ полковник. Итак, я бы хотел... Скажешь, дурный поп тебе христил. И все же я хотел узнать ваши требования. Да не, майор, так дело не пойдет. Ты, видимо, меня плохо слышишь. Я же тебе четко сказал. По уставу и по званию. Что по уставу и по званию? Я не совсем понимаю. Вот же чудак-человек. Ну хорошо, я тебе помогу. Значит так, товарищ полковник, разрешите обратиться.
И дальше суть вопроса. Товарищ полковник, разрешите обратиться? Ну вот, другое дело. Разрешаю. Я бы хотел узнать ваши требования, а также хотел узнать, сколько у вас заложников? Заложников, майор, у меня пруд-пруди. И все мал-малам меньше. Так что ошибок не делай. И вот что. Там, где ты учился, я преподавал. Ну давай, сразу поставим все точки над «и». Ни тебе, ни мне не нужен конфликт. Тебе нужно, чтобы все остались живы, а преступник был арестован. Если ты все сделаешь, как я прошу, тебя ждет блестящая операция по освобождению заложников и арест террориста. Кстати, с камерой справились быстро. Молодцы. Как говорится, и рыбы наловите, и них не замочите. Я надеюсь, ты правильно меня понимаешь, майор? В принципе, да. Ну вот, майор, ты уже делаешь все не так, как я прошу. Так точно, товарищ полковник, ведь так же по уставу надо отвечать. Так точно, товарищ полковник. Ну, а теперь, майор, о главном. Только очень тебя прошу, давай без глупостей. У меня здесь десяток людей. Так что... Не надо переть необдуманно. А требования? Ну, ты сам понимаешь, денег я просить не буду. Глупо просить деньги, когда грабишь банк. Там перед банком стоит мусорник, а в нем конверт. Пошли кого-нибудь туда. В конверте все мои требования. Так, что вы нам из этой шапли сообразить, а? Цветок. О, точно, цветок. Сейчас мы сделаем... Лет 30, знаю, да и с женой его дружили. Она под Новый год умерла, он один остался. Он вообще сыном полка был. Его родители в Киеве под бомбежкой убили. Но он прошел всю войну до Берлина. А после войны так и остался военным разведчиком. А за пару месяцев до смерти Нинки их квартиру еще и ограбили. Да что у них грабить-то? Что со стариков-то возьмешь? Ну, подари его даме. Товарищ полковник, разрешите обратиться? Разрешаю. Мы нашли ваш конверт с требованиями. Это шутка? Майор, не в моем положении. Шутки-то шутить. Все, что я написал, все на полном серьезе. И просьба. Выполни все до мелочей, все, как я написал. Времени у тебя, майор, немного. Потому в качестве бонуса мамку с детьми и девчонку отпускаю. Уразумел? Андрей, проводи. Дочка, ты на меня не серчай. Малыши у тебя толковые. А ты, красавица, с выбором-то не торопись. Женихов на твой век еще хватит. Товарищ майор, разрешите доложить? Не тяни, докладывай. Значит так, мы установили личность преступника. Это Разуваев Алексей Семенович, фронтовик, бывший полковник внешней разведки. Бывших полковников не бывает, капитан. Он проходит у нас как потерпевший по делу о краже в его квартире. Прошлой осенью. О как. А ведь раньше даже уголовники не трогали фронтовиков. Что взяли? Взяли все награды, ордена и медали. А вот, кстати, список и фотографии. Ого. Мы скупщика взяли почти сразу. Но злодеев ищем, пока мало зацепок. Все награды находятся у следователя, ну как вещдоки. Старик наладом дышит. А вот, кстати, медалька за личное мужество. 3 штук зеленых стоит на черном рынке. Орден, капитан. Ну да, орден. А, вот это значок почета. Лично узнавал. Штук, правда, всего. Уйди, Степан. Что, простите? Пошел вон! Отделение банка захвачено. Есть заложники. Ведутся переговоры, и усилиями оперативного штаба уже освобождены дети с родителями. Наша съемочная группа работает в прямом эфире непосредственно с места событий. Разрешите обратиться, товарищ полковник? Разрешаю. Говори, майор. Все сделал, как вы и просили. Лежит в пакете на крыльце банка. Ну вот.
І не такий страшний чорт, як його малюють. Майор, не знаю почему, но я тебе верю. И прошу тебя дать честное офицерское Слово, что я пройду 100 шагов, и никто меня не тронет. Просто 100 шагов, и все. Даю слово. Ровно 100 метров вас никто не тронет. Только выйди без оружия. Пожалуйста. Даю слово офицера, выйду без оружия. Удачи тебе, отец. Андрей, там на крыльце лежит пакет. Занеси его сюда. Мне выходить, сам понимаешь. Пожалуйста. Слушай, ты чё там демократию развел? С сумасшедшим дедом справиться не можешь? Если через полчаса не будет результата, сам на пенсию дедом готовься. Понял? Как нам стало известно от компетентного источника, штурм может начаться в ближайшие минуты. Ты у них, что ли, компетентный источник на полставки? Здравствуйте, мои родные. Как же долго я вас искал. Ничего себе, дядя. Сколько у тебя значков? Я найду тех, кто твои ордена подрезал. Удачи вам. Ради бога, простите меня за то, что я тут вытворял. Дед, смотри, чтобы тебя не убили. А меня, милый, убить нельзя. Меня уже убили. Спасибо вам, что вы меня поняли. Спасибо. Цель 1. К стрельбе на поражение готов. Все, Андрюха. Спасибо, иди. Иди. Это мои 100 шагов. И мои, батя. Еще как мои. Один, два, три, Отставить! 4, Всем отбой! 5. Конец операции. Меня убили, когда до Рейхстага оставалось 100 шагов, но я выжил. Убили, когда в родном Киеве забрали тот день, ради которого я годами жил. Убили, когда награду украли, а потом возвращать не хотели. И с ними я не расстанусь до последнего вздоха. 80. 2, 3.
Но что с того, что я там был? В том грозном быть или не быть? Я это все почти забыл. Я это все хочу забыть. Я не участвую в войне, она участвует во мне. И отблеск вечного огня дрожит на скулах у меня. Между тем, что было, и тем, что будет, есть только миг. Господь рассудит, и в меркнущей правде прозрение награда все ближе. Я слышу, эхо сражений стихает, и я пред тобой. Там за порогом я чист перед Богом, я верен любви и дружбе предан. Веру хранил, ради этого жил. Я уже не там и больше не здесь. 100 шагов я прошел, потери не счесть, но мой час пришел, и я должен лететь далеко. Я уже не здесь, но еще я не там. Я лечу в небеса сквозь ложь и обман, но спокойна душа и совесть чиста пред тобой. Не здесь, 100 шагов я прошел, потери не счесть, но мой час пришел, и я должен лететь